Это это okay. Хочу вот это попробовать. Что-то такое странное. Мне наговорили кучу комплиментов, что я очень красивая женщина. Сначала эту цепочку, говорит, я твою увидела. Ой, официанты засыпают комплиментами. А потом сказали что у меня весь лук красивый. Это bacon. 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 А это чи. Ricotta cheese. А, рикотта. Карамелизированный бекон И греночка. А Стива говорит, ты очень красивая. Я говорю, это потому что я украинка. А потом кажу, Украина делает очень красивых женщин. Он говорит, я знаю. Я говорю, ты сделал правильный выбор. Он говорит, я знаю. Я говорю, я от скромности не помру. ха -ха -ха". Еще у меня какой-то божественный напиток. Какой-то неимоверный. Называется... Называется... Down the Rabbit Hole. Пирный в кролячу нору приводится пипец вкусный там такой флаур, такие эти запахи вообще вкусы не знаю что-то неимоверная лаванда бенджери слышно берем кусочек хлеба сказал стив чуть-чуть горчицы намазываем нежирный вот такой вот и все да и кушать Хамончик вкусный. Это хамон имбирика. Это имбирика, окей. И хамон имбирика. Ибирика. Ибирика, да? Да. Yeah. Напиток божественный. Просто божественный. Yeah. Я сначала не поняла их, я, я так и не хочу. А потом вообще вкусила. Уже mm. у меня нема разницы. Иберика на Иберика. Атмосферная. Я показывала там и улочки, как будто бы ты в туристическом месте. Очень красиво. Люди гуляют. Рядышком парк, метро. Как будто бы я в черте города. Я, наверное, этот город. Я хочу вот это. Вспомни, да? А вы что? похоже. Костя, вкусно? Да. Yeah. Это финики в беконе. Ай. Mm. Откровенно говоря, я думала, это хуйня такой. Все так добро. Пипец. Поняли? Финик беконе и запеченный. кофе, это вкусно. явно не американская еда. Все-таки есть места, где можно покушать вкусно. Попался ролик Аллы из Канады. Она кажется, что ну, единственное, что в Канаде плохо, что то еда однообразная, везде одинаковая. В Америке так сама. И невкусная. Но если пошукать, бачу, то можно найти. Вкусность. Ну, это капец. Good. Ну, да. Стивену очень нравится. Если мне не понравилось, что вообще рады Спасибо, Стивен. А я луковая. There's, there's one of these in Square, right? yeah. Такой самый ресторан есть возле нашего, ну не возле нашего, но мы сейчас далеко от дома. Мы ехали с учетом пробок где-то полтора часа. кончик Наш официант обслуживает соседний столик. Я ревную. Я покажу вам. Ни хрена не видно. Это как бы закуски. Сейчас ждем основной блюдо. Это доброе. Роли чанара, чаяк, дуже добрый. Кальмары. Mm. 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 Еще это блюдо принесли. Mm. Как это называется, очередь? Эмпанада? Эмпанадо. Эмпанадо. Заказала второй раз такой самый напиток. Вот какую нас бармену развлечься, же mm я в нем чувствую что-то знакомое. Говорю, ну такие что в нем знакомое в этом напитке. Вот у меня заканчивается, я уже второй заказала. Боже, как добрый. Пипец вкусный. Я говорю, в меню, что туда входит. А там бузына. Входит туда бузана. Я вспомнила і Стевину розказує, що колись моя сестра, щоб хребати давно це було, привезла десь з села, за своєї подружки, їздила, привезла бузини. Прям оті от, букети великі, дуже большую охапку. Я знайшла якийсь рецепт в інтернеті. По-моему, з дрожжами, чи як я його сделала. Коротше, вийшло офігенне, офігенне шампанське. У нас був подвал. Такі підвали М -м. погріб, погріб. Погріба такий роють. У нас був такий погріб. Мамка моя лічно купила, казала, ви не розумієте, ви дурні, вам пригодиться. В натурі пригодили. Ой, в мене підок принести. Блін, я не встигла зняти цього мужика, що принес Один в косичках. А! Второй напіток. Офігене. В общем, мы потом, оно ж, Це було осенью, а к Новому году він созрел. І от на Новий рік ми давай його відкривати. А воно таке добре шампанське, як шампанське, алкогольне. І я тоді і Оксанці, сестри носила із Наташкою ми були і мамки. Ну, коротше, всій сім'ї вистачило на Новий рік шампанське було. Таке було добре. Я пам'ятаю, як робила, я йшла в інтернеті рецепт, кучу передивилася. Таке домашнє шампанське. І оце мені думаю, що тут таке знакоме. А тут бузина, оказується, є. Стівен, у смотрят, я схожий, і опять милується мною. Стівен, кушай, кушай. Кушай маленький. Ні, айван віл, айвіл ван. Кушай, кушай май, мой маленький. А что ему нравится кушать? Пускай кушает. На здоровье он следит. Ёпай мать. Да, есть, конечно, из лишнего ну, веса проблемы, но все равно он это поддерживает. Халамари. Вот а это, я думаю, домашний майонез. Ммм, это вкусненько. Да. Боже, я столько раз, я хоть записывала, пипец да и больше, и больше прохода. Ну, ты майонез попробовала. Ну, какой вкусный. Видно, сделали его тут сразу. Ну, самодельный. Не сижу возле стены не могу снять, а впереди вся вот эта ну, движуха. Будем. Вот, бачите, внутри лежит такой большой квадратный кусок леда. Почти ну, все понравилось. Все же приносили, все понравилось. Мы будем пробовать эту емпанаду. емпанада. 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 Це зелененьке, что прикольное. Я вот так обезяла. Дивлюся, Стівен робить, робот, и я рублю. Зелененький соус. Що це? Чимічорі соус. Чимічорі соус? Ah, cilantro. Oh, cilantro. Ah, sour cream. Chimichurri sauce. Excellent. It's excellent. You love this. I love it. Me too. I love Mexican dish. Argentinian Argentinean style. It's, it's, it's traveled everywhere. Очень вкусно приготовлено. Внутри как тушенка. Мясо, которое долго-долго-долго тушилось. Интересно. И вот эта хрустящая корочка. И оттеняет, освежает. Ну, вот этот весь жир, как бы, да. Вот эта зелененькая. Опять забыла, как называется намекает. этот маленький порт. Это маленькая порт. <coughs> Она кажется большой, но это маленькая порт. <coughs> Артишок. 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 Павла, они умеют готовить. Понимаете? Они умеют готовить. Но они суки не хотят. Боже, как добро. Арти... Стивен, это очень вкусно. Артишок был маринованный, а потом его еще пожарили. Пипец вкусно. Девочки, я вам завидую, кто живет в Европе и кушает вкусную вот эту средиземноморскую ну, еду такую изысканную я вам завидую там все американцы завидуют американские рестораны это просто нажраться это просто ну как бы набить желудок не ну тоже есть свои